Всем привет, меня зовут Паша, и на этом канале мы говорим и обсуждаем музыку. Давненько не было новых видосов, накопилось много интересной музыки, которая выходила последние где-то 1,5 месяца, май и часть июня. Я хочу о ней поговорить, у меня есть такая рубрика, которая называется «Кратко». Если кто-то смотрит мой канал, то вы с ней точно знакомы, где я очень сжато, буквально в пару предложений, обсуждаю недавно вышедшие альбомы или какие-то очень интересные синглы. В целом, последний месяц выдался довольно интересным на релизы. Вышло много альбомов от больших артистов или от тех, кого я лично или кто-то еще очень сильно ждал, и парочку интересных синглов, поэтому, я думаю, пора это все объединять в новый выпуск рубрики «Кратко». Поэтому без лишних слов поехали, потому что у нас сегодня 8 или 9 позиций. Поехали. Беби Рекса, Better Mistakes. Скажу одно, это звучит лучше, чем ее дебютная работа. Она звучит увереннее, она звучит полноценнее, она звучит, прям как артист, скажем так. Но можно ли из этих показателей назвать альбом сильным? Я так не считаю, к сожалению. В целом, что можно сказать по Беби Рексе, это то, что отсутствие хитов, отсутствие промоушена со стороны лейбла и в целом интереса к ней ее убьет. Это, если так сказать, мило, я уже скажу, что убило, и я не думаю, что получится у Беби Рексы все-таки впрыгнуть в этот первый эшелон звезд, уже сколько она лет пытается, сколько лет она где-то рядом, где-то тут, где-то она мелькает, но все никак, ее нет. И мне кажется, свой момент она уже все-таки упустила. Увы, альбом послушать можно, это неплохо, это такая вполне понятная попса, но, к сожалению, ничего интересного у нее не получилось. Моя оценка ему 6.0 из 10. Джей Кол, The Off Season. Скажу сразу, я не являюсь поклонником Джей Кола, не потому что мне кажется музыка плохой, просто потому что я не очень понимаю такой жанр музыки, не всегда. И конкретно с ним мне как-то тяжело, но при этом я слушал его работы, в целом все неплохо. И этот альбом тоже к ним относится, мне очень понравилось, хотя считаю, что у него были работы и посильнее. Почему? Потому что тут нет такой сильной текстовой составляющей, как в его предыдущих работах. Тут он меньше говорит о личном и больше играется с текстами, с аранжировками. И как-то вот все получилось на более немножко легкий манер, когда раньше он прям жестко в какую-то тематику уходил, и это прям резало, скрежетало по душе. Тут такого нет, но при этом альбом хороший, я обязательно его всем советую. И моя ему оценка 7.2 из 10. Сент-Винсент, That is Home. Ой, ну а теперь к вкусненькому, просто сильнейший концептуальный альбом и очередная годнота в продюсерскую копилку Джека Антоноффа и Сент-Винсент. Мне кажется, получилось все великолепно, это сильная история, это потрясающая музыка, это опять же хорошие инструменталы Антоноффа, работает их связь просто идеально. Пока не могу сказать, лучше ли этот альбом, чем предыдущий альбом Сент-Винсент, который называется Mass Seduction, потому что я являюсь большим поклонником этого альбома, но пока что скажу, что это довольно сильный преемник и просто великолепная работа от Сент-Винсент. Моя оценка альбому 8.2 из 10, и, естественно, всем советую послушать. Оливия Родриго, Sour. Хоть мой мозг и отказывается принимать Оливию Родригу как поп-звезду нового поколения, как новый эшелон и вот эти вот все странные названия, альбом получился весьма и весьма приличный. Слышно, что она четко вдохновляется такими артистами, как Тейлор Свифт, и в целом пытается не то чтобы заменить, но стать более молодой версией Тейлор для подрастающего поколения, потому что, к сожалению, приходится смотреть правде в глаза и понимать, что Тейлор Свифт уже слишком старая для молодого поколения, которому сейчас 14-15 лет, потому что для них кумир это Оливия Родриго. А такие как Тейлор и, собственно, все поколение, с которыми, допустим, рос я, сейчас уже взрослые состоявшиеся артисты, которые пишут совсем другую музыку. И да, я рос еще с прошлым, и даже позапрошлым набором поп-звезд, поэтому для меня это все сложно, непонятно и вообще очень страшно, но в целом могу сказать, что если Родриго будет выпускать плюс-минус такой материал, это не самая страшная поп-звезда нового поколения, которая может появиться и быть так высоко почитаемой и так хорошо продаваться, как Родриго.
Моя оценка этому альбому 6.9 из 10. 21 Pilots, Scaled and Dicey. А вот сейчас я получу по жопе от многочисленных русскоязычных фанатов 21 Pilots, потому что у них огромная фан-база в странах СНГ. Мне не понравился альбом, я всегда буду говорить честно, несмотря ни на что, фанаты Леди Гаги, смотревшие мой канал раньше, это знают. Альбом вроде не ужасен, я его таким точно не могу назвать, но, к сожалению, он скучный. Наверное, это один из самых слабых карантинных альбомов, которые выходили, то есть условно как там Ланин, Тейлор, то есть, ну, вот все, что выходило последний год у больших артистов, то, что они называли такими пандемийными альбомами, тут это не сработало, к сожалению, и в целом это самый слабый альбом 21 Pilots из всех их дискографий, которая доступна на стриминге, потому что был еще один альбом, который я не слушал, но знаю, что оценки у него тоже так себе, но по нему не знаю, что сказать. К сожалению, этот альбом кое-где не к месту, кое-где слишком все притянуто за уши, где-то просто скучно, где-то слишком банально. Местами хорошо, конечно же, тут тоже есть такие моменты, но, к сожалению, их не так много, и они не перекрывают общую картину альбома. Мне было тяжело его дослушать даже в первый, даже во второй раз, наверное, раз из четвертого мне получилось осилить его целиком, и, к сожалению, вот так, и моя ему оценка 6.0 из 10. Марина. Ancient Dreams in a Modern Land. Ну и последний альбом, про который я хочу поговорить, он самый свеженький, вышел буквально на днях. Это «Возвращение Марины», наконец-то, и вот она как раз-таки порадовала, хотя прошлый ее альбом мне не понравился. Она так тонко на этой пластинке выдержала грань такого политического и музыкального, что можно просто ей за это поаплодировать. Получилось очень красиво, тонко, четко. Этот альбом такой самобытный, такой дерзкий, такой сильный, очень уверенный, слышно, что у нее просто открылось какое-то новое дыхание, и я считаю, что такая вот годная попса должна быть на вершинах чартов. Поэтому спасибо большое, Марин, за великолепный альбом. Послушал с удовольствием, добавил в плейлист, послушаю еще, думаю, много-много раз. И моя оценка альбома 8.5 из 10. Maroon 5, Джорди. И я соврал, Марина была не последним альбомом. Новый альбом выпустили Maroon 5. Если кратко, это еще один плохой альбом от Maroon 5. Я считаю, что Адаму Левину уже лет 10 назад нужно было как закрывать этот проект и идти в соло, но, к сожалению, их не волнует качественная музыка, их волнует только то, что Maroon 5 как группа довольно неплохо продается, заходит на стриминг, и в целом, я так понимаю, они уже наплевали на репутацию, на все остальное, и просто выпускают, абы выпускать, абы стримить, абы на радио, потому что там их активно берут, но это прям очень плохо. Моя оценка альбома 4.4 из 10. И честно вам по секрету скажу, я вот даже не дослушал, я сдался на половине. И по альбомам это все. Есть еще две интересные песни, синглы, которые выходили за последний месяц, о которых я тоже хочу кратко сказать. Coldplay, Higher Power. Coldplay вернулись с новым материалом, я большой их поклонник, но, к сожалению, мне не понравилась песня от слова совсем. Мне кажется, это очень слабенько, как-то даже неприлично с их стороны, мне кажется, такое делать, потому что в целом по вайбу понятно, что они опять метят в эру A Head Full of Dreams, которая выходила где-то лет 7 назад, где они все яркие, конфетти, любовь, радуга, веселые бенгеры для стадионов, не сильно концептуально продуманные, но просто такие, знаете, фановые песни на потусить. И в целом я как раз-таки не тот человек, который хейтил A Head Full of Dreams, а его очень многие хейтили на самом деле, потому что в качестве одного альбома это был хороший альбом, потому что они с ним поехали в великолепный тур, там все песни подходили под стадион, я был на их шоу, это было просто потрясающе великолепно, самое красивое шоу, на котором я был. Но если они опять хотят делать то же самое, то, к сожалению, тут у меня уже к ним большие вопросики. Потому что прошлый альбом, который они выпускали, это Orphans в 2019 году, мне очень сильно понравился, и я был рад, что их даже на Грэмми номинировали с этим альбомом, потому что он был самобытный, очень интересный, необычный, такой вдохновленный восточной музыкой, арабскими странами. Это все звучало прям очень вкусно. А сейчас они сделали просто слабенькую поп-песню, которая могла бы быть на A Head Full of Dreams.
Увы. Билли Айлиш, Lost Cause. Ну, еще в копилку синглов, которые мне не понравились, это Билли Айлиш и ее Lost Cause. В целом песня норм, но, к сожалению, это не тот стандарт от Билли Айлиш, которого хотелось бы слышать. Та же ее Power была намного лучше, я ее в прошлом своем видео расхвалил. Тут, ну, такое. Это все прикольно, конечно, что она теперь больше открыта, взрослая женщина, телом начинает работать. Это все в порядке вещей, это все понятно, это такая вторая переходная эра. Так в целом и должно быть по таким правилам, канонам музыки. Но песенка простовата, то ли Финиас списался, то ли очень сильно давит команда Билли Айлиш, потому что она сейчас в лице такого супер крупного артиста номер один. Поэтому, естественно, ее команда больше всего на свете боится, что альбом второй провалится. Это для них будет просто полная фиаско. Тут же песню тоже, мне кажется, они поняли, что что-то не работает, поэтому даже выпустили ее не в пятницу, как обычно все новинки, а в четверг, чтобы, ну, типа, выделиться, но в целом получилось как-то скомканно, и мне в целом не зашло. Ну, и это, наверное, все новые релизы, о которых я хотел поговорить в своем ролике. Если вдруг кто-то посмотрел это видео, пожалуйста, напишите, что из вот этого всего интересного показалось вам, что вы слушали, что не слушали, что понравилось, что не понравилось. Может, я про что-то важное не рассказал, и какой-то альбом или сингл классно вышел за это время. Обязательно напишите в комменты, я всегда там. А у меня на этом все. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.